Смотри. Все, пойдемте. А почему бесплатный? Сегодня день добрых дел. Ну спасибо, дай Бог вам здоровья. А нам хоть хлеб бесплатно дают. Спасибо, дай Бог здоровья. Сегодня и праздник. Сегодня 4 декабря праздник. Все, берите, Дай берите, Бог берите. здоровья вам. Можете 2 брать. Спасибо большое. Берите, берите. В честь праздника. Ну скажите, что в честь праздника. Да. святого. Спасибо, Все, да. счастливо. Спасибо большое. До свидания. Тут нечего стесняться. Спасибо. А кому говорить спасибо? А вон туда, в камеру. Да, такая мелочь, а так приятно, согласитесь. Приятно. Да? Как понять бесплатно? Ну, чтобы вы просто улыбнулись, бать. Бать, вторую будете брать? Ладно, не надо. Возьми, отец, Давай. пока дают. Здоровья вам, до свидания. Мы с Дай Надо Бог берем. вам здоровья всем. Спасибо.